Привет! Наши первые беспроводные наушники с двухполосными динамиками. Именно так говорит компания Samsung про свои новые наушники Galaxy Buds Plus. Так получилось, что уже почти год моими основными наушниками являются Galaxy Buds, теперь уже старые, 2019 года. Поэтому сегодняшний обзор, но заодно и сравнение будет, прям так сказать, из первых уст, потому что новые Buds я купил себе как раз с целью обновиться. Ну а что из этого вышло, сейчас расскажу. Бадсы на самом деле, наверное, нельзя назвать такими же популярными имиджами, как те же AirPods, и хоть Samsung, наверное, этого сильно хотелось бы, но при этом все равно у них достаточно большая армия пользователей. Ну и с AirPods можно провести параллель. Отличий между первыми и вторыми AirPods в принципе так же немного, как и между Buds и Buds Plus. Но так как отличий не очень много, сегодня уделим как раз большое внимание деталям. Например, упаковка практически такая же, рисунок только поменяли. Внутри все то же самое, кейс с наушниками, и в отдельной коробке лежит провод для зарядки Type-C, амбушюры и манжеты. И вот амбушюры теперь другие, отличаются точно в лучшую сторону. Материал у них более цепкий, за счет чего в ухе держится просто намертво. У прошлых бадсов амбушюры были более скользкие и приходилось часто поправлять. Кстати, сам размер резинок меньше стандартных. Почти на всех наушниках мне подходят средние по размеру, здесь же подошли только большие. Помню, когда только купил эти наушники, стал их слушать и дико расстроился от звука, пока не понял, что дело в этих резинках. И давайте сразу определимся по стоимости. Во всем мире они продаются за $129 и $149 соответственно. У нас прошлые бадсы стоят порядка 7 тысяч рублей, если рассматривать серые поставки, и в районе 10 тысяч у крупных ритейлеров, или Ростест. С Buds Plus вариантов пока меньше, они только-только появились в продаже и дешевле 11 тысяч их не найти. По расцветке новые бадсы представлены в трех цветах – черный, белый и голубой. Раньше вместо голубого был доступен желтый. Кейс абсолютно такого же размера и веса, но корпус теперь глянцевый. Спорное решение, если на белом цвете отпечатки пальцев практически не видно, черный будет заляпываться только в путь. И заодно можно посмотреть, во что превратился кейс прошлых бадсов почти за год эксплуатации. Да в принципе, кроме нескольких потертостей на крышке и черных следов вместе соприкосновения корпуса и крышки, ничего не произошло. Теперь на этом месте в новом поколении специальная резиновая проставка. Наушники тоже теперь сделаны из глянцевого пластика, хотя на белом цвете увидеть различия с прошлым поколением довольно трудно. По размеру они не изменились, но зато потяжелели где-то на полграмма. Для наглядности вот табличка с основными характеристиками. Если нужно ознакомиться, ставьте на паузу, или заглядывайте в описание, туда я тоже прикреплю. Держа в руках, даже немного путаешься, где какие, но приглядевшись, можно увидеть на Buds Plus дополнительное отверстие микрофона. Теперь их 3, один внутренний и 2 внешних, что с учетом довольно паршивых микрофонов прошлого поколения дает надежду на хоть какие-то улучшения. В общем, с точки зрения дизайна, на мой взгляд, сделали только хуже, а может мне просто глянец не очень нравится. С точки зрения посадки ничего не изменилось, наушники удобно сидят, а за счет новых амбушюр вообще кайф, и в шапке в них можно ходить без проблем, проверено неоднократно. При открытии крышки наушники все так же сразу цепляются к телефону, и немного поменялся ее механизм. Теперь крышка на всем промежутке фиксируется, а раньше только в максимально открытом положении. Магниты стали тоже немного сильнее, но все равно наушники не очень там крепко держатся и выпадают. Основные же различия начинаются в самсунговском приложении VR. Например, теперь отображается заряд не только каждого наушника по отдельности, но и кейса, что удобно. Начнем с функции звукового окружения. Я уже не раз говорил, что то, как реализована эта функция в бадсах 2019 года, просто позор, особенно по сравнению с AirPods Pro или Jabra Elite 75T. Стало лучше. Во-первых, повысилось само качество передачи окружающего звука, более объемно стало. Во-вторых, теперь она работает громче. Но вот акцент именно на шуршащих и скрипящих звуках никуда не пропал. Они по-прежнему как-то в приоритете звучат громче остальных. Пакеты, шуршание куртки, и тому подобное. Внизу во вкладке Labs можно поставить галку у пункта усиления фоновых звуков, что еще немного повысит громкость. В общем, стало лучше, но все равно хуже, чем у конкурентов. Идем дальше. У ползунка эквалайзеров появилось больше пресетов настройки звука, но вот скажу по секрету, и подавляющее большинство пользователей бадсов меня поддержат, только один из них нормальный, динамичный. Прям рекомендую. Остальные ни рыба, ни мясо, как впрочем и в новых бадсах. Сенсорное управление не претерпело изменений, по короткому касанию плей-пауза, по двойному переключение треков назад или вперед. А действие по удержанию можно настроить, к примеру, регулировка громкости или включение звукового окружения. Но теперь наушники реагируют и на тапы. По двойному постукиванию происходит регулировка громкости. Включить эту функцию можно тоже в пункте Labs.
Читал на форумах, что у некоторых в этом пункте есть еще игровой режим, то есть уменьшение задержки, к примеру, в играх, но у меня такого почему-то нет. Ну и раз уж пошла речь про задержку, в YouTube ее практически нет ни у одного из поколений, в этом плане все хорошо. И да, сегодня все тесты будут проводиться в связке с Galaxy S10. А вот в играх небольшая разница все же есть. На бацах 2019 года в Call of Duty задержка примерно полсекунды. В Bats Plus ситуация немного лучше, но не кардинально. Примерно 1/3 секунды. Но с чем точно поспорить не получится, и разница очень заметна, это в автономности. В каждом наушнике теперь стоит аккумулятор не на 58, а на 85 мАч. И старые бацы на максимальной громкости отыграли 3 часа 54 минуты. При этом их заряд в телефоне отображается с шагом в 5%. Bats Plus показали результат на голову выше – 6 часов 50 минут на максималке, и у них заряд показывается уже с шагом в 1%. Добавили также такую фишку: если на 3 минуты их после разряда поместить в кейс, их хватит на час. Но это в рекламе. У меня на час не хватило, но 30 минут отыграли. Что мне дико не нравилось в прошлых бацев и что переняли Bats Plus — влагозащиту IPX2. Читаем дословно. IPX2 — это защита от брызг воды с углом отклонения до 15 градусов от вертикали. Ты что, с ума сошел? В общем, каждую прогулку под дождем ты задумываешься, переживут ли ее твои наушники. Короче, какая-то защита на полфедора. Ну а теперь проверяем, на что способны 3 микрофона в Bats Plus против 2 микрофонов в обычных бацах. Проверяем работу микрофонов обычных Galaxy Buds в тихом пространстве, незаведенная машина. Как давний пользователь этих наушников могу сказать, что микрофоны не сильная их часть. Проверяем работу микрофонов Galaxy Buds Plus в тихом пространстве, незаведенная машина. Один раз я пока послушал, как они звучат, и сказать, что как-то стало прям лучше, не могу. Микрофоны Galaxy Buds в машине, печка, как обычно, 3 деления 4, музыка на фоне на 9. Здесь тоже шумодамп не очень-то работает. В общем, хреново. Ожидаем, что в новых будет лучше. Проверяем Bats Plus теперь в машине. Такое ощущение, что вот шумодамп стал немного получше отрабатывать, по крайней мере в машине. Громкость голоса при этом даже не скачет, но в общем здесь нормально. Проверяем работу микрофонов Galaxy Buds на улице. Дует небольшой ветер, мимо едут машины. В общем, никогда мне бадсы на улице не нравились. Проверяем работу микрофонов Galaxy Buds Plus на улице. Вот здесь уже, конечно, шумодав старается работать, но при этом громкость голоса он тоже как-то понижает, становится слышно именно голос хреново. В общем, 3 микрофона мне не очень нравятся. Давайте на чистоту. При такой стоимости микрофоны ни тех наушников нельзя назвать нормальными, 3 максимум. Но ради справедливости, может, чуть-чуть стало лучше в Bats Plus, но кардинальных изменений нет. Из фишек в новых бацах теперь через приложение можно включить фоновые звуки во время разговора. Нечто похожее есть в Jabra Elite 75T. Это когда во время разговора ты начинаешь слышать свой голос. Но полезность этого всего для меня как-то под вопросом. Как давний пользователь бацев могу сказать, что это просто хорошие наушники на каждый день. Компактные, удобные, но в плане музыки топовыми их назвать нельзя. Есть наушники китайских брендов, которые за 3-4 тысячи выдают более крутой звук. Но при этом с тем самым динамическим пресетом их вполне можно слушать. В них приятные объемные низкие частоты, и вот, возможно, середину хотелось бы почище. В Bats Plus поставили двухполосные динамики, один из которых отвечает за высокие, а другой за низкие частоты. Мощный бас и кристально чистые верхние ноты погрузят вас в атмосферу совершенного звука, где бы вы ни находились. Такая фраза висит на сайте Samsung, и несмотря на это, каких-то ожиданий по звуку у меня все равно не было. Ну, начну с того, что какого-то эффекта вау после перехода на Bats Plus я не заметил, это мягко говоря. А если говорить прямо, я даже не понял, как это возможно, но Bats Plus звучат менее выразительно. Низких частот стало процентов на 20-30 меньше, и куда-то пропал объем. И да, это все на том самом единственном нормальном динамическом пресете. Да, средние частоты стали лучше, более чистыми, чего не хватало в старых бацах, но такое ощущение, это сложно, конечно, передать, как будто и все песни ты слышишь только середину с небольшим отголоском баса и легким акцентом на высокие. Но, кстати, высокие тоже стали приятнее. Я их много раз слушал, и после покупки, и после почти 7-часового разряда на максимальной громкости ничего не изменилось. Я даже не понял, как это вообще возможно, и полез на форумы, и действительно очень много людей писали, что со звуком Samsung сделал что-то непонятное. Хотя были и мнения, что звук стал лучше. Потом наткнулся на один пост, где человек рассказывает, что перед покупкой зашел послушать в один магазин и взгрустнул. Звучание не очень. Зашел в другой послушать их же, и там звучание нормальное.
Допускать, что у такой огромной корпорации, как у Samsung, настолько разнится качество конечного продукта, даже как-то не по себе. Это же не какое-то подвальное производство. Итого, в новых Buds Plus можно выделить из основных моментов реальный прирост автономности, ну и улучшили функцию звукового окружения. Микрофоны вы слышали сами, стали лучше, но назвать их хорошими трудно. Есть у меня на примете наушники за 3000 рублей, у которых микрофоны намного лучше. А самое главное, конечно, звук. Здесь Samsung вообще расстроил. Как всегда, таблицу с рейтингом всех наушников на канале можно найти в описании. Я не думал, что такое скажу, да и что такое вообще возможно. Я ведь покупал новые бадсы, чтобы обновить старые. Я не буду обновляться. Да, вот автономность реально пленит, но сознательно идти на пользование наушниками, которые хуже по звуку, это какой-то мазохизм. Пишите в комментарии свои мысли, особенно если у вас есть возможность сравнить новые и старые, будет интересно почитать. Я надеюсь, когда я захочу обновить Galaxy S10 на Galaxy S20, Samsung меня не так расстроит. Как всегда, если видео было полезным, поставь лайк и подпишись на канал. Ну и до встречи в следующих видео. Пока!